Рад приветствовать вас этим спокойным вечером. Оставьте заботы за пределами комнаты. Сейчас можно просто слушать и позволить себе немного тишины. Баба Яга. Жили-были муж с женой в небольшом доме. Жили они спокойно, дружно и очень ладно. И была у них дочка, одна единственная, долгожданная и любимая. Росла девочка в заботе и тепле, в ласке родительской и спокойствии. Мать по утрам ее будила ласково, косы аккуратно расчесывала перед окном. Отец с работы домой возвращался, гостинцы дочке всегда приносил. Дом был светлый и уютный. Девочка маме помогала с делами домашними. Смех часто звучал под этой крышей, а вечерами было особенно спокойно. Но пришла беда, нежданная и тяжелая. Не спросив ни у кого разрешения, заболела мать серьезно и надолго. Силы ее день за днем покидали. Девочка возле нее сидела молча, воду подавала и руку держала. Шептала слова тихие, словно хотела удержать жизнь. Но не помогли ни забота, ни теплые добрые слова. Умерла тихо и спокойно, оставив дом без хозяйки. Потемнели стены без ее присутствия. В доме стало пусто и глухо. Девочка долго плакала по ночам, часто звала мать во сне. Отец горевал молча и тяжело, но жизнь все равно продолжалась. Прошло немало времени с той поры, и отец женился снова. Привел он в дом другую женщину, чужую сердцем и холодную душой. Сначала мачеха улыбалась приветливо, говорила мягко и ласково. Да недолго длилась эта притворная доброта. Скоро показала она свой нрав. Не взлюбила она падчерицу сразу. Зависть поселилась в ее сердце. Работой нагружала девочку тяжелой, словом колким и злым ранила. Если девочка радовалась хоть немного, мачеху это раздражало еще сильнее. Если молчала и терпела обиды, злила мачеху это еще больше. Не давала она девочке покоя ни днем светлым, ни ночью темной. И стала думать мачеха все чаще, как от падчерицы избавиться. Думала долго и зло, да придумала дело страшное. Подозвала девочку однажды вечером, улыбнулась притворно и ласково. «Сходи-ка ты к моей сестре, — сказала она тихим голосом. спроси у нее иголку и нитку, хочу тебе платье на шить». А сестра у мачехи была страшная. Баба-яга, костяная нога. Жила она в самой глухой чаще, где редко ступала человеческая нога. Поняла девочка, путь будет опасный. Сердце сжалось от тревоги. Но перечить она не стала. Начала собираться в дорогу. Перед дорогой зашла она тихо к своей родной тетушке. Жила тетушка неподалеку от леса. Женщина добрая и мудрая. «Здравствуй, тетушка родная!» — сказала девочка с поклоном.
Здравствуй, милая моя. ответила тетка ласково. Куда путь держишь в такой час? Что тревога в глазах? Рассказала девочка все честно, ничего не стала скрывать. Вздохнула тетушка тяжело и долго. Глаза ее наполнились слезами. Беда тебя ждет, дитя мое. Сказала она тихо. Но запомни навсегда одно. Добро всегда сильнее зла. Достала тетушка узелок холщовый. Стала класть в него гостинцы. Вот хлебушка кусочек для тех, кто голоден в пути. Вот маслица, мягкое и теплое, чтобы смягчить жесткое сердце. Вот ленточка, яркая и чистая, для живого дерева в лесу. А вот мясо птицам лесным, кто поможет добрым словом. Где добро отдашь без страха, там помощь обязательно придет. Обняла девочка тетушку крепко, поблагодарила от всего сердца. И пошла она в темный лес, в тишину, тень и неизвестность. Шла девочка долго по лесной тропе. Ветви скрипели, корни путались под ногами. А лес становился все гуще и темнее. Свет между деревьями почти исчезал. И вдруг увидела она избушку страшную. На курьих ножках, стоящую и скрипучую. Избушка медленно поворачивалась кругом, словно прислушивалась к шагам. В маленьком окошке сидела баба-яга, костлявая, с седыми спутанными волосами. Она тянула полотно длинное и серое, скрипя зубами и бормоча себе под нос. Здравствуй, тетушка. Вежливо сказала девочка, не поднимая глаз. Зачем пришла ко мне? Проскрипела баба-яга недобро. Мачеха послала меня к тебе за иголкой и ниткой для шитья. Прищурилась баба-яга, ухмыльнулась криво и зловеще. Что ж, сначала поработай у меня. Сказала она медленно и хрипло. За хорошую работу будет награда. Добавила, скаля зубы. Посадила она девочку у окна, велела ровно и тихо ткать, а сама вышла из избы скрипучей, да прислужнице приказала шепотом. Истопи баню пожарче сегодня. Девчонку вымой хорошенько. Я пока посплю немного, а потом ее съем без остатка. Услышала девочка слова страшные, сердце у нее похолодело, но руки свои не остановила, ткала ровно и спокойно. Когда баба-яга уснула крепко, девочка тихо подошла к прислужнице. Не топи баню, слишком жарко. Сказала она шепотом, И не смотри через плечо. попросила ласково. А за это возьми платочек на добрую память от меня. Взяла прислужница платок теплый и впервые в жизни улыбнулась. Потом заметила девочка кота серого. Он сидел в углу тихо. Подошла она к нему осторожно, погладила мягкую спину, дала коту кусочек мяса и сказала тихо. Котик, милый, помоги мне. Баба-яга хочет меня съесть. Вздохнул кот глубоко и устало и ответил негромко. Я здесь давно служу ей, но добра от нее не видел. Ты же меня накормила ласково, помогу тебе убежать.
Возьми у яги гребень волшебный и полотенце белое возьми. Услышишь погоню за спиной, брось гребень на землю. Если снова настигать станет, брось полотенце, не раздумывая. Поблагодарила девочка кота тихо и взяла волшебные вещи. Осторожно вышла она из избы, ступая бесшумно, как тень. Навстречу бросились злые собаки. Глаза их сверкали в темноте. Дала она им хлебушка кусочек, погладила теплой рукой. Собаки замолчали и расступились, пропустили девочку дальше. Подошла она к тяжелым воротам. Те жалобно заскрипели. Смазала она их маслицем мягким, ладонью провела бережно. Ворота тихо распахнулись сами, не стали удерживать беглянку. На пути выросла береза белая, ветвями путь перегородила. Повязала девочка ленточку яркую, пригладила шершавую кору. Березка зашумела ласково и расступилась перед ней. Побежала девочка по тропе лесной, не оглядываясь назад. А кот тем временем сел у окна и начал ровно ткать полотно. Проснулась баба-яга внезапно, к окну подошла сердито. «Ткешь, племянница, не ленишься?» — спросила она хрипло. Тку, тетушка, как велела. — ответил кот спокойно. Заподозрила яга неладное сразу. Обернулась, девочки нет. Схватила она кота за шкирку, стала ругать зло и яростно. «Я тебя кормила, поила, а ты меня обманул!» Кот спокойно глянул ей в глаза и ответил без страха. Ты мне косточки сухие бросала, ласкового слова не знала, а она меня мясом накормила и по спине погладила. Повернулась яга к прислужнице. Глаза ее пылали. «Почему ты мне не сказала, что девочка сбежала?» Ты меня страхом держала, Ответила прислужница смело. а она со мной говорила добром и платок подарила. Побежала яга к собакам, закричала страшным голосом. «Почему девчонку не разорвали? Почему вы ее отпустили?» «Раф, ты нас била и морила, Ответили собаки дружно. а она дала хлеба и ласку. Раф. Вот мы и пропустили». Бросилась яга к воротам тяжелым. Ярость из глаз лилась. «Почему вы распахнулись сами? Почему не удержали ее?» Ответили ворота скрипом. Подскочила яга к березе белой. Вся трясется от злости. «Почему ты ее пропустила? Дерево глупое и слабое!» Ты меня ломала без жалости, ответила березка тихо. А она ленточкой украсила. Вот я и расступилась. Завыла баба-яга от ярости, затопала костяной ногой. Села в ступу тяжелую, помелом воздух разрезает. Понеслась по лесу со свистом, деревья ломая на пути. Ветви трещат под ее руками, корни рвутся из земли. Земля дрожит под ступой тяжелой, лес стонет от злобы. Бежит девочка, сердце колотится, дыхание сбивается в груди. Остановилась, ухо приложила к земле. Гул погони совсем близко. Бросила гребень в сырую землю. Лес дремучий вырос стеной. Яга ломает деревья с яростью, рвет ветви, кусает корни.
Но девочка снова бежит дальше, не останавливаясь ни на миг. Снова прислушалась к земле. Гул опять догоняет. Бросила полотенце белое на земь. Река живая разлилась широко. Подлетела баба-яга к воде, до силы ее исчезла. Вода живая, чистая и светлая, злобу к себе не пускает. Ступа от злости стала тяжелой, помело намокло и ослабла. Не держит ягу темная сила над живой и чистой водой. Разозлилась яга еще сильнее, быков из леса пригнала. «Пейте воду до дна!» — кричит она яростно. Пили быки жадно и долго, а река все не убывает. Тогда легла яга на берегу, стала пить сама без меры. А жадность ее бездонна, остановки она не знает. Пила и пила без конца, пока не лопнула от злобы. А девочка тем временем добежала до родного теплого дома. Отец увидел ее живую, обнял крепко и долго. Выслушал ее рассказ весь и прогнал злую мачеху прочь. И стали они жить вдвоем, спокойно, без страха и обид. Дом снова наполнился светом, теплом и тихой радостью. По утрам стало легко просыпаться, а вечером спокойно засыпать. Девочка росла в заботе и любви. Сердце ее оставалось добрым. Вот и сказки, тихий конец. А кто слушал, молодец.